как одесситы, мы никуда не денемся без юмора. Я понял. она попала в гранит. Ну, прямой контакт, естественно, с пулеметом. Даже... началась стрельба. Сначала наша нас внимание снайпер около семи вечера. Потом начал работать пулемет, ПКМ, потом то, что такое. Потом пошла уже более тяжелая. РПГ начали с разрыва. Парни, соответственно, начали давать ответный огонь, открыли. Зацепила нашего Сослужился. быстро оказывали медицинскую помощь. Быстренько ребята работают. В ответ мы готовим машину, мы ее спускаем, учим. все сделали оперативно. Ну как в... сейчас перегибаться, <говорит> Он выбегал с э, блиндажа, и возле блиндажа услышали, что он кричит. Подбежали, смотрим на раненого. Начали перевязывать, перевязали на носилки. Уникальность операции полягала в том, что <клес> операцию... Ми робили разом з групою саперів, тому що снаряд від АГС 17 не здетонував і міг бути вибух в будь-який час. Це детонатор, так я розумію. Всі лишні вийшли люди, залишилися тільки сапери, залишився я, і ну, щоб, ну, не дай Боже, якщо щось так трапилось, щоб не було лишніх жертв. Ми були всі в бронежилетах, касках захищені. Навіть йому підклали келаровий щит на другу ногу, тому що там, ну, щоб не, не зірвалося. Дуже у нього Мама, не хвалюся, скоро буду бегать. Вот мы скоро едем.